Почему мы вообще кашляем? Представь, что ты наш дружок-ботаник, и ты только что проглотил то, что не нужно. Пыльцу, пыль, дым, да что угодно. Нервы в твоем горле сразу же шлют сигнал в мозг. Эй, тут что-то не так. Мозг получает это и такой: «О, нет, я могу задохнуться, плохо!» И запускает рефлекс кашля. Сначала голосовые связки резко открываются, чтобы в легкие попало больше воздуха. Потом надгортанник, эта крышечка над дыхательным путем, закрывает трахею, перекрывая поток воздуха. Далее сокращаются грудные и брюшечные мышцы. Давление растет, и в какой-то момент надгортанник открывается, и все, воздух взрывается наружу, выталкивая все инородное из организма. Не забывайте подписаться на меня, чтобы знать больше интересных фактов.